Так, ребят, всем привет, с вами Трубочист Алекс сегодня. Извиняюсь, что ветер дует, да, серьезный. У нас сегодня тут смена климата. Через 3 дня, сейчас у нас 2, а через 3 дня будет 22. Вот, короче говоря, сегодня у нас диагностика камина. Вот в этом, собственно, доме. Вот, посмотрим, заезжают, сами хозяева дома, не знают, что с камином, много лет не пользовались. Вот теперь приехали, хотят узнать, что как. Вот, нужно посмотреть. Пойдем смотреть. С левой стороны. И сейчас полезем, да, посмотрим, что у нас там в канале. У нас там понятно, что гофра, дымовая труба у нас сделана из гофры. Как она там сейчас себя чувствует, это мы сейчас будем узнавать. Улицу видно. Ну, сейчас хотя бы посмотрим трубу, поймем, что у нас в трубе. Гофра бывает просто очень часто, она расходится. Торчит. Нет, я говорю то, что вот это саморез. То есть почему-то один. Вероятно, какой-то хомут там внутри. То есть трубу собирали, но проткнули. Ну, как бы оно не критично. Ну да, иногда бывает как ежик, вот так вот вокруг. Ну, собирали хотя бы без герметика, уже хорошо. Потому что бывает очень часто трубу собирают и всю на герметик, и оно прям внутри вот так вот весь плывет, весь этот герметик. Нам главное вот эти вот стыки, она труба чистая. Сейчас наверху просто еще посмотрим вот это сопряжение трубы с кровлей. Нет, труба абсолютно в нормальном состоянии, а у нее камера тоже пишет звук. Тебе-то тоже говорить? Давай тебе тоже скажу. Ну, у тебя тоже там слышно же все. Я же ничего не выключал. Сев, дай кабель. Абсолютно никакой информации, ничего нет, хорошо. Это на выходе, да. Это последний элемент. Сейчас наверх залезем, посмотрим, что это такое. Ну, как получилось у них там. По самой топке. Ну, топка М-дизайн, понятно. Футировка, в принципе, в порядке. Ничего такого критичного я не нашел. Есть несколько трещин, но она пока держится. Футировка, я имею в виду вот эти вот плиты. Вот эти вот все плиты. Если что, эти плиты меняются. Просто нужно будет мне позвонить. Вот, и я тогда эти плиты приеду, прямо на месте сделаю. То есть привезу большой лист и вырежу, и прямо на месте вставлю. Это раз. Ну, соответственно, это и нижних плит тоже касается. Нижние плиты, они больше пришли в негодность, потому что на них там дрова, их скребут как-то, еще что-то. Ну, то есть они царапаются, выходят из строя. Внутри топка нормальная, стекло нормально, все закреплено, шевелится. То есть это специальные зазоры, не нужно с этим ничего делать. Вот. Ну и, соответственно, где-то должны быть ручки, которые цепляются слева-справа. 2 ручки опускать, поднимать стекло само. Если с самим стекольным элементом тоже что-то произойдет, тоже ничего страшного, просто нужно будет мне позвонить. Вот, я приеду и это стекло, соответственно, поменяю. Привезу уже готовое стекло и поменяю его. Вот, это то, что касается стекла. Размер стекла я сейчас себе, соответственно, тоже запишу. По коробу. По коробу. Сделан он из силиката, кальция в 2 слоя. То есть вот слой, склеены между собой. Внутри кожух из минерита. Не знаю, зачем он сделан. Не знаю, зачем здесь обычный утеплитель и фольга. Вот здесь на внешнем периметре. Не знаю, зачем все это сделано. Но как бы сделали, как сделали. Вот. Никакой нагрузки на себе это не несет. Единственный вот этот утеплитель. Вот, его нужно, конечно, будет весь проклеить. То есть вот этот весь туннель до силиката кальция вот так вот
проклеить со всех сторон каким-то скотчем, потому что вот эта вот пыль вся, видите, она летит. Причем это от ваты летит. Это очень достаточно плохо, потому что если кто-то в семье есть аллергик, и когда камин будет топиться, воздух будет затягиваться, он будет подхватывать эту пыль, протягивать ее через короб камина и выбрасывать из верхней решетки. И все это будет попадать в помещение. Вот, это при работе камина. Вы будете здесь чихать и кашлять, это будет очень плохо. Так, сверху, значит, у нас решетка вставлена, ну, похожая решетка, у нее сетка, но она идет двойная. И дальше идут отводы на топку, которые выдают горячий воздух уже из верхних решеток. То есть там я вовнутрь короба именно заглянуть не могу, потому что там уже единый как бы организм сделано. То есть не организм, а как-то техническое исполнение, то, что нет возможности залезть вовнутрь. Ну, здесь та же самая история, такая же решетка, абсолютно я уверен, что там точно так же сделано, как и с правой стороны. Вот, и с левой стороны, соответственно. Решетка большая. Все, здесь на первом этаже все заканчиваем. По шахте смотреть нечего. Сейчас полезем наверх, уже на кровлю, на оголовок и смотреть, что у нас там за расхождение между двумя элементами. Так, ребят, смотрите. На кровле замечательная деревянная лестница осталась, да? Какие-то заботливые люди, строители, да, что-то делали на кровле, ее там оставили. У меня вопрос, ребят, вы ее кому оставили? Ну, вот я на эту лестницу должен лезть, да, через несколько лет. Или заказчик должен лезть, заказчик тут здесь у нас девочка. Вот она должна туда лезть, да, и снимать вот эту вот лестницу за вас. Вы ее кому вот оставили? Ставим лестницы, залезем наверх и потом, соответственно, полезем уже к оголовку. Тут у нас не очень хорошо, потому что нужно за что-то цепляться. Ребят, смотрите, значит, строителям привет. Кто здесь? Кровельщики, я фиг его знает. Какие тут супермастера у нас. Здесь вот доска уже вот так вот обросла, ну лет 10 она здесь лежит. Значит, на чем доска держалась? Как ее не сдуло отсюда? Ну, как-то не сдуло, слава богу. Короче, как она здесь держалась. Все. Дальше еще сопряжение дымового короба с дымовой трубой с кровлей. В принципе, нормально. Ничего такого я здесь критичного не вижу. Тут толпа саморезов каких-то кем-то оставленных. Это мы сейчас уберем. Здесь вот все нормально, отверстий здесь никаких нету, так что здесь все должно быть хорошо. Тут битумная кровля, герметик залит. То, что он потрескан, ничего страшного. Это просто скрепляющий состав. Посмотрели камин снизу, посмотрели камин внутри, посмотрели дымовую трубу внутри, посмотрели короб внутри. Короб камина я имею в виду. Посмотрели оголовок, посмотрели, что, как, чего в гидроизоляции, посмотрели, как там зонтик болтается, ну, кадры вы видели. Вот, ну интересно, но это, вероятно, зонтик поставили, уже воткнули туда под общий дождевой зонт, когда короб монтировали из пластика, вот, наверное, вот этот зонтик туда оставили. Ну, так, небольшой осмотр просто объекта, дальше потом все в письменном виде заказчику, вот, с видеокомментариями какими-то, которые я делал еще по ходу. Вот, и все, и заказчик будет пользоваться, в принципе, ничего здесь такого я не нашел. По итогу получилось всего-навсего 25 рублей за диагностику и за легкий отчет. Осмотр внешний визуальный, осмотр внутри эндоскопом, осмотр гидроизоляции сопряжения дымовой трубы с кровлей, осмотр оголовка. И, собственно, видеокомментарий, файл, который мы скинем заказчику. Он там уже посмотрит, то, что я на видео все рассказываю, что и как. Все, ребят, с вами был Трубочист Алекс, пока.